Ті, про кого жахом давнину розповідали світу грецькі міфи, народ, що ніс пожежу і війну, сини Геракла і Єхидни, скіфи. Вони не давали врятуватися жодному ворогові, якщо той нападе на їхню країну. Ніхто не міг змагатися з ними в умінні користуватися луком і коротким мечем, а Это были войны, для которых иржание боевого коня было сладше за будь-якую музыку. Пришли сюда скифы где-то в начале 7 века до н.э. Покорили живущих здесь и родственных им по языку, и быту кемерийцев. И по проторенной кемерийцами дороге бросились в Переднюю Азию, где были богатые города, где можно было хорошо пограбить. Протягом 28 років скифы над Азией, и за этот час сповнені нахабства и презирства все спустошили. Они своим буйством и грабежом опустошили все вокруг. Они дошли до границы Гипта, и фараон самотих откупился только от скифов богатыми дарами. В цей час центр скифии находился на равнинах Певничного Кавказа. Все были отдаленные районы, поэтому поступово центр переместился у по Подніпров'я. Певничное при Черноморье было справжним раем для номадов. В лесостепи жили земледельцы, которые поставляли, могли, во-первых, поставлять хлеб, а во-вторых, они уже наладили торговлю с греческими городами и колониями на северном побережье Черного моря. А контроль над торговыми коммуникациями – это был один из самых выгодных промыслов, потому что он не очень обогащал кочевую верхушку. Здесь развитая гидросистема, что обеспечивала водопой скота. Высоченная трава была. Ну вот Варницкий пишет, когда Э, Засоли, чумаки ехали Стоило свернуть с наезженной Дороги чуть в сторону И сразу эта арба Останавливалась, потому что Трава была больше двух метров высотой И она запутывалась просто В колесах Вот, поэтому и кочевники Гнали перед собой Обычно скот Чтобы он делал такую просеку По которой уже двигались Их кибитки Але життя в степу вимагало від кочівника можливість завжди захистити і свій небагатий скарб, і своє життя. І тому з маличку Скіф тримав в руках зброю, добре їздив верхи. Він зливався з бойовим конем. Недаром у легенда возникають лігенда Кінтаврі, полу і полуконі. А це результат того, що вони столкнулися з кочовими народами. А за тисячі кілометрів від Греції. В древних Китае существуют сказки о, тоже о полулюдях, полуконях, которые как-то написано поэтично. «Бегают по степи быстрее ветра, сами бьют себе нагайками по ногам и кричат, словно дикие гуси в осеннем небе га-га-га». Особливості скіфської матеріальної культури, як у усіх намадів, найбільш яскраво простежується за комплексом озброєння. Військовий успіх скіфів значною мірою був забезпечений досконалою зброєю, що була на рівні кращих досягнень воєнної техніки того часу. Основним був був лук. Скіфський лук Скіфський сравнительно небольшой, приблизно 60 cm. Практически археологически не знаю. Но по изображениям на золотых пластинках, скажем, видно, что лук составлял примерно от четверти до трети человеческого роста. Вот если человек мед 70, то можно примерно подсчитать длину лука. Он был сложно составным. То есть состоял из нескольких слоев дерева, разных пород склеенных между собой или оплетенных сухожилиями. Форма у него была сигмообразная. Вот посередине был перехват для лучника и куда накладывалась стрела. На концах обычно были костяные накладки. К чему это приводило? Уменьшалась гнущаяся длина лука, а это увеличивало его дальнобойность. Вот известно, что в Ольве на соревнованиях лучников один грек, а он мог стрелять только из Киевского лука, послал стрелу на более чем 500 с чем-то метров. Киевскому воину даже не требовалось вести прицельный огонь. Стрелы завжди досягали ворога. Они скакали по касательству. Стреляли вначале вперед, потом повернувшись назад, Каждый лучник выпускал около 10-12 стрел в минуту. Можете представить себе, какой урон эти стрелы наносили противнику. А вот владение списом потребовало и особой силы, и особой управности. Скифы мали короткие списы. Это не пики, которые появились позднее. Почему? Скифы не знали еще стремян и жесткого седла. И копьем наносился удар, это же масса коня и масса всадника и скорость. На резвом галопе конь скифский примерно достигал скорости 35 километров. А без опоры на стремена можно было самому вылететь с коня. Вот тогда вступали в действие мечи. Помітне место у схівської военной аристократии, займав защитный обладунок. Это были щиты, шаломы панцири. Панцирь был не цельным, как, скажем, у средневековых рыцарей, террас, которые малоподвижным делают рыцарей. А бралась кожаная рубаха. И начиная снизу, нашивались такие небольшие пластинки, только за верхний край. Таким образом, что каждая следующая на треть перекрывала соседние. Потом второй ряд, где каждая перекрывала нижнюю на треть. Таким образом, в каждой точке было несколько слоев таких пластин. Но поскольку они были нашиты на только за верхние отверстия, он мог спокойно наклоняться, просто пластинки отходили от панциря. И это давало возможность ну, свободно двигаться. Иногда таким же образом делались и панцирные штаны. С 5-го столетия до нашей эры звичайно скифская шапка отримает металевое покрытия, довольно близки до панцирного и стає ручным засобом захисту головы воина. На первых порах они использовали э, шлемы бронзовые, цельнобронзовые. Потом позднее начали э, использовать греческий шлем. Ну, щит, конечно. У богатых воинов это из э, накладки были металлические, у так сказать, рядовых воинов, вероятно, из толстой воловьей кожи. Захищали и прикрашали скифы и своего боевого товарища – коня. Конь для кочевников был вообще животным священным. Если у земледельцев, у народов конь был прежде всего средством передвижения, и все, да? то кочевник, как конь, был боевым побратимом, лучшим другом, который мог унести его от погони, который вынести его мог с поля боя раненого и так далее. Поэтому кочевники уделяли очень много внимания украшению своих коней. Да? Вот ядовые скифы, например, они использовали изделия из золотистой бронзы. Аристократия скифская уже украшала коней натуральными золотыми налобниками, нащечниками, бляхами различными.